Сьогодні хотів сказати у нас в гостях, але напевно ми у нього в гостях, тому що у нас сьогодні буде такий незвичайний зв'язок через скайп із людиною, з моїм давнім другом Віктором Хлопецьким. Віктора, ви нас чуєте доброго ранку вам? Да, друзі, я слишу вас, мир вам. Вітаємо вас! Нам дуже приємно бачити вас. На жаль, дуже на жаль, що ми не можемо вживу спілкуватися з вами і щоб ви ось так сиділи біля нас. Але я вірю, що прийде час, коли все буде зовсім по-іншому. Вікторе, розкажіть трішечки про себе ну, можливо, про свою сім'ю. Ви живете, наскільки я знаю, з дружиною Оленою. Як давно ви разом? Розкажіть трішки. Да, все верно, мы живем вдвоем, я и моя супруга Лена, живем уже больше 16 лет, Господь так нас вместе соединил, и мы друг друга одного поддерживаем, потому что как и Лена, так и я, мы уже давно остались без родителей, и как в той песне, вот и встретили два одиночества, только уже, mm -hmm. уже не одиноки, слава Господу, что Он нас соединил вместе. Тобто ви ну, одружилися, коли вже були інвалідами. Ваша дружина також так, має, так, так. має проблеми. Я зрозумів. Ну, можливо, Віктор, розкажи трішечки про свою хворобу. От як так сталося, що от ви зараз в такому положенні? Ви ж не з дитинства. Я спочатку навіть не вірю, тому що перша причина, це грип. дала пострілів на сустави. с температурой побегал немножко зимой и в пятом классе. И вот теперь там всю жизнь. Это сколько вам лет было? 12. 12 лет. И просто подхватили грипп и, и дальше что сталося? Просто продолжал бегать с температурой. Как раз были зимние каникулы, хотелось э, с ребятами повстречаться. Зимы на то время были снежные, э, такие uh -huh. морозные. У нас с женой очень много схоже, ибо у нее Такая же самая ситуация, только ей гриб дал осложнение на мышцы, uh -huh. а мне дал на суставы. Болит называется полиартрит. Uh -huh. Руки покрученные, ноги покрученные. Uh -huh. Но оно и так сразу все взялось. Постепенно, постепенно на протяжении всех этих лет накапливалось. Ну и как и сейчас э, выходит дружина, доглядая за вами, так я понимаю? Потому что вы, вы только да. в таком положении, как сейчас, можете быть, и да, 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 да. То есть она мой основной помощник, но, к сожалению, и у нее болезнь прогрессирует, когда мы поженились. Она э, передвигалась самостоятельно, а сейчас она даже в пределах квартиры передвигается на инвалидной коляске. Але в той же час знаходить сили для того, щоб е доглядати за вами, підтримувати вас. Е Слава Богу. Це да, вона моя найофічок. Угу. Віктор, скажіть, будь ласка, що ви відчули, коли зрозуміли, що от вам все життя доведеться бути в такому стані? Трудно зараз відповідати, тому що мисли-то різні були. І такі прибігали, почому та нас зі мною. Потому что даже будучи, когда я еще ходил, я видел в санаториях своих же тех, скажем, соратников, так в кавычках, у кого такие же заболевания, но они в более легкой форме. И поэтому, а с другой стороны, очутившись однажды, один на один с кроватью, почему говорю один на один. Потому что пока были живы родители, как бы за этих проблемах его что-то задумывался. Но сначала умерла и мама, а потом через 9 лет отец, при том отец умер резко. Для меня я не ожидал этого. Если мама болела, получилось, я был в больнице сам специально лег, чтобы подлечиться, и одновременно отец должен ложиться у него были проблемы со спиной, устав и тут мне приходят и говорят, что он сначала сказали, что он просто в коме, uh -huh. а потом уже и признали, что отца нет. То есть вот тогда по-настоящему я и задал себе вопрос, а как быть дальше. А, а что далее? Uh -huh. А вот далее не было у кого спрашивать. Сам себе задавал и не находил вопросов. Но вы туди каком были в Стани. Вы тогда еще ещё да. могли ходить? Нет, я уже был. реализации больным. Мог только едился до того, сидеть. Ага. И ви так. залишилися один на один, от, ну, як ви кажете, з лішком. І що що було далі? Хтось, ну, хтось за вами доглядав чи от, да. яка далі доля? У мене є ще сестра, ми вдвоём, но але... і вони хоті... говорили, що возвод підім Сибил, ну, вони її сделали, хотели сделать такой, не я им нужен был. Ну, тогда была квартира. То есть поменять родительскую квартиру на комнату, их и на четырехкомнатную комнату, и они меня забирали на таких условиях. Uh -huh. Я просто отказался. Uh -huh. И поначалу, конечно, я не представлял себе, как я смогу жить, и... потому что менялось кардинально смысл жизни, направление жизни, возможности в этой жизни. Но я все-таки решил, что я попробую, как оно будет сначала одному. Нужно отдать должное, что вот эта квартира, в которой я нахожусь, это есть отцовская квартира, которую еще родители получили в 1961 году. Я в ней всю жизнь и прожил. И соседи у нас очень хорошие. Это вот надежда у меня была красная соседей. Mm -hmm. И они мне действительно помогали. Я жил в таких вот условиях, что... Квартира на дверь, замок не, э, не запиралась. Ну так. В любой момент, чтобы можно кто-то с моих друзей было, много друзей у меня приходили, помогали. Ну и соседи, ближайшие э, соседи, которые на площадке. Они утром заходили ко мне, э, э, разогревали пищу, подавали, значит, помогали, что там нужно. И потом опять они уходили, я оставался один на один. И опять кто-то днем забегал ко мне, и вот так и чередовались. То есть потом соседка узнала, что есть такая служба социальная, которая помогает одиноким э, инвалидам, престарелым. Она сама сходила, помогла оформить все. И как бы стало легче, потому что приходили уже конкретно люди из этой социальной сферы. И три раза в неделю посещали, помогали. Ну, еще раз скажу, что у меня было очень много друзей. И я сначала думал, что это я такой хороший. И поэтому имею много людей, а потом э, на протяжении длительного периода, когда так размышляется о своей жизни, о а времени было задуматься, я уже когда пришел к Господу, понял, что даже тогда, когда я его не знал, он уже обо мне. Захотілося. Угу. Піклувався про вас, так? А, да, да. Віктор, я от хотів, ми зараз ще повернемося до теми до цієї теми, яку ви згадали, але хотів би запитати про ваше життя сьогодні. Як ви все ж таки пристосувалися? Як ви живете з Зеленою? Наскільки я знаю, ви маєте роботу? Так? Ні, вже оставила роботу. Ага, залишив, але мали. Да, я працював. і саме что когда я еще ходил, я э, окончил планово экономический технику по образованию бухгалтер, mm -hmm. но и так и не пришлось ни одного дня поработать, потому что оказалось, я был в лучшем положении, чем сейчас. Но руки были покручены, в это было четко видно. И когда я где-то приходил устраиваться на работу, mm -hmm. то оказалось, что инвалиды никому не нужны. Mm -hmm. И долго пришлось так попутешествовать ни одно предприятие посетить, проведать. Но результат везде был одинаковым. Стандарты, отговорки, что они не взяли уже бухгалтера, или квалифицированы mm -hmm. и все прочее. А потом получилось так, что промок, попал под дождь, и оно спровоцировало более сильное обострение. Mm -hmm. И при этом в такой форме, которой я не ждал. Если так болезнь протекала более-менее плавно, то тут так резко я за считанные было. дни буквально лишился возможности по, спускаться по ступенькам, значит, а раз не смог выходить из квартиры, значит стал меньше ходить и в дома, потому что сколько тут не будешь наворачивать ну Я пошел сюда, угу. что-то взял и постепенно болезнь начала прогрессировать. Угу. І яку, яку роботу Ви мали до недавно. Чем Чим можна взагалі от в такому положенні займатися і працювати десь? Е, е, так интересно тоже не я искал роботу. а е, Робота о вас, значит. Да, мені предложили роботу диспетчером. Значить, на телефоне люди різних професій, е, Это або строители. или еще какого-то профиля другого что да подавали на меня в mm газете -hmm. объявления на мой номер домашнего телефона. А так как я постоянно дома, телефон рядом со мной, вот тут трубочка лежит, mm -hmm. ноги спрашивают, что она лежит, не положено на телефоне. А mm -hmm. мне специально даже приспособили, у меня отдельный переключатель, только нажал дублер уже трубка включена, значит, и я работал диспетчером, отвечал на э, вопросы людей. Если это по строительству, что их конкретно интересовало, говорил, цены расценки, они оставляли свои координаты, мастера с ними созванивались, договаривались, и, и шел определенный процент. То есть вот такого была профиля работа При том, получалось, что я работал не с одним человеком, поэтому одного мне было достаточно. Заразумело, интересно. Мы хотели повернуться к теме, которую трошки раньше трогали. Відомо, що ви віруюча людина. З того, що ви сказали, як змінилося ваше життя після того, як ви пізнали Бога? Життя кардинарно змінилося, так. Да. Внешне, вроде би, ті ж стіни, та ж саме кровать, mm -hmm. то ж саме ограничення. Ну, помінявся смисл життя. Якщо раніше я так образно прожигав, ну, як прожигав, щоб чим-то їх наповнити, то Тут уже Бог наполнил э, своей правдой, любовью, мои дни. Угу. То есть э, и я вообще-то э, был очень большим, э, значит, атеистом. Ага. Когда ко мне кто-то подходил и начинал разговоры, я часто была, и ложился в больнице, и приходили, особенно если это какие-то праздники, верующие посещали, mm uh -huh. рассказывали о Боге. Я их всех сразу от себя провоживал, Говорил, что все верующие, вы верите, что Бог есть, а я верю, что его нету. На этом наш разговор заканчивается. Разумело. А когда же вы изменили э, свою думку? И, и кто заставил вас это сделать? <laughs> а <Damon> <триру> <productives> это <триру> <все>. Господь через мою э, супругу. Точнее, тогда мы только начинали встречаться. И мне хотелось, чтобы она приходила, а Аллах мне задал такой один вопрос. Хочешь изучать Библию? То, наверное, в списке желаний оно у меня даже на последнем месте не стояло. Но я, чтобы видеться с ней почаще. Ну, ага, может быть, как-то со своей стороны посодействовать тому, чтобы она выбралась из этой секты какой-то непонятной. <laughs> я сказал, что хочу. Итак, вы почали общаться Библию разом из с Оленой, так? Да, она приходила каждый раз со своими друзьями, и мне было интересно. Вот само, что я человек неверующий, но мне было интересно слышать, как другие люди приходили к Богу. Mm -hmm. У каждого был свой живой опыт, и не было что-то каких-то шаблонных. Бог не работает под копирку, то есть каждому был индивидуальный подход, и я видел, что люди менялись кардинально. Если человек выпивал, Тут он становился трезвенник. Uh -huh. Если женщина э, э, вела неподобающий образ жизни, я теперь вижу, что она отличная э, значит, мать, э, замечательная жена. То есть я с этими людьми с... видел, как люди поменялись. И мне было интересно, как они могли это сделать. А еще мне одно условие поставили. Когда я согласился, что проходить эти уроки, мне привезли при сразу на следующий день принесли Библию. Говорят, что вот ты можешь э, смотреть, читать, каждый раз новая была какая-то тема, находить ответы в этой книге. Угу. Но поставили мне условия. что Библию нельзя читать, как другие книги. Она написана под водительством Духа Святого. чтобы понимать, просить, тогда нужно просить в молитве Бога, чтобы Он открывал этот свет. Угу. А я говорю, ну подождите, вы сами себе противоречите. Как я могу молиться в того, в которого я не верю? Но, говорит, а ты попробуй. Своими словами. Тут не надо никаких молитв зачитывать, э, зачитывать каких-то наизусть. Как умеешь, вот так и можно даже сказать. Я в тебя не верю, но если ты есть... Ну, я так разумею, что поделал, так? И вы все Бог же всегда отвечает на молитву. Даже если у меня были а я человек такой исполнитель, я просто хотел доказать, что у них не сработает. Вышла на Я стал обращаться, так просить, а Господь то раз просит, пожалуйста, открылся. Получается, что где-то за полгода мы прошли курс, такие были урочники, так Библия. Ну, неважливо. Дивіться, Віктора, я хочу, я хочу запитати у вас. А от, ну, можливо, таке досить серйозне запитання, але от цікава ваша думка. А, а чи не було у вас, і чи зараз, можливо, немає образи на Бога, що от навколо багато здорових людей, а ви ось саме в такому положенні? Коли-то в дитинстві навіть, навіть не на Бога, я вже кажу, що я не вірю. Ну, так, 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 так. не було кому кричати в небо, з моєї точки зору. В себе такі думки були. Почему именно со мной? А почему на такой ну, так, степени так, так, так. тяжело? Угу. А, значит, ну на Бога я никогда не обижался. Даже когда потом узнал что, э, о его существовании, узнал, что он э, является господином неба и земли, из его все в руках, ну, я спокойно воспринимаю свою инвалидность, потому что э, у Бога нет инвалидов. У Бога есть дети. Да, я на данный момент ограничен передвижение, ограничен в возможностях, значит, но ну это все временно и на время. Э, кто его знает, если бы я, я потом анализировал э, так свой жизненный путь, многие э, э, друзья, одноклассники, с которыми мы учились, ведь в свое время они попали в Афганистан, и не все оттуда вернулись. Не у всех, даже которые миновалась и я доля, значит, то не все счастливо живут, кто-то спился, кто-то уже вообще его нет в живых. То есть а я для другого человека кажется, что это и не жизнь, а сплошное существование, но моя жизнь дополнена э, истиной, дополнена Божьим светом, наполнена его любовью, и я... Ощущаю его помощь. У вас есть много стоят. друзей, насколько я знаю, так? Да. Самое интересное, что все эти друзья, которые я на данный момент у нас есть, это Господь мне даровал. Потому что как только я стал верующим, все эти прежние друзья их в один момент как обрезал. Угу. И я не мог долго, долго не понимал, почему такое случилось. Угу. Ведь многие вроде бы были, как я считал, верные друзья, преданные друзья, которые приходили на помощь в тяжелые минуты, в критические минуты приходили на помощь. А тут как, как всех, как одного, э, э, значит, что вам кто-то перекрыл, <говорит> и когда они иногда так потом позвали, а что ты не приходишь? А что к вам ходить? Да там... Э, день и ночь молитесь. То есть у людей неправильное представление о жизни верующего. Ну, а у вас есть и друзья. он был обязательно лоб разбить, значит, в поклонах или еще что-то в молитвах. А что, нельзя просто поговорить? А, о То есть вроде бы... А потом нашел в Библии довольно интересный стих, где говорится, что общего у света, у тьмы. И они себя считают светом. Я далек от таких мыслей. Но если я хочу ходить в Божьем свете, а они сюда, в этот свет, не хотят идти, потому что обнаруживаются их какие-то неправды или еще что-то. И люди иногда боятся этого света. К сожалению, боятся. Потому что они не знают природы этого света. Он есть согревающий свет. Виктор, а насколько я знаю, у вас еще есть хобби, которым вы занимаетесь, и достаточно, ну, так хорошо у вас выходит. Расскажите в двух словах. О, я долгое время, еще даже до того, как Господь меня я нашел окончательно, я занимался, у меня было увлечение составлением кроссвордов. Угу. То мне хотелось, чтобы кроссворды были интересы какие-то по смыслу, не просто там лиственное дерево, а, а ну, определенная какая-то тематика, она, чтобы был интерес, или это по литературе, или по музыке, но это чтобы был интересный вопрос. Такие вот кроссворды я старался и э, составлять. На, в, на то время у меня не было каких-то, э, чтобы... Э, были мне в подбогу словаре энциклопедические uh -huh. и поэтому интернета я... не было так интернета не было все uh -huh. что мне попадало под руки какие-то интересные сведения я все выписывал на листочке uh -huh. отдельные в папке они у меня хранились то есть я распределял слова на... по количеству букв 4 5 6 и все это скрупулезно записывал приходилось долго писать но мне было как бы на то время это я заполнял время таким вот путем. Она мне нравилась. Так, так, так. Значит, когда мы поженились Леной, она говорит, вот хорошо было, чтобы ты составлял библейские красоты, кто-то мог бы открывать через них для себя Господа. Но я тогда плохо сдал слово, я говорю, Это я не готов, я не могу mm -hmm. так, э, чтобы составлять из чего-то. Надо уже знать определенную базу. Даже не просто словарь да запас. А знать, а что за этим каждым словом, ну, так, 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 будь где-то так, так. географическое название или герой, там стоит определенная история, значит знать эту историю. Но когда постепенно Господь со, своей, со стороны с Библией мне открывался, я очень много уже прошло времени, даже не один год и не два, решил, что таким вот может быть путем я что-то могу со своей стороны сделать, чтобы Слово Божие дальше проповедовало. Какой результат всего всего? Была издана книга, маленький тираж, правда, библейские кроссворды для взрослых, их там было 50 штук. Книга вышла, маленький тираж всего 1000 экземпляров. Угу. И потом, еще... А потом для деток сделали мы книжечку отдельную, что мне нравилось, что там все рисунки были в виде какой-то зверюшки забавно, интересно, ну, на уровне можно детского mm -hmm. Это Оно это так и до, до сих пор осталось моим увлечением. Э, и немножко оно, может быть, в чем-то вот, видоизменилось. Mm -hmm. Господь познакомил я с людьми, которые занимаются составлением библейских различных викторин. И ВКонтакте есть такая группа Библия Викторина Слово во мне, где на протяжении дня проводятся несколько викторин. І ви там берете участь, так? Вікторе, на жаль, у нас немає дуже багато часу. Звичайно, можна спілкуватися дуже багато. На сам кінець, буквально от, одна хвилинка. Уявіть собі, що вас слухають зараз, дивляться ну, всі інваліди України, а можливо і не тільки інваліди. Що би ви, ви їм сьогодні сказали? Що би ви від себе от хотіли, б, можливо, чи побажати, чи якусь пораду дати? От таке, якби хвилинка для цього у вас є. наверное, все-таки я бы процитировал пророка Исаю и библейские слова «Ищите Господа, когда можно дойти Его». Призывайте Его, когда Он близко, ибо что толку человеку, если он приобретет весь мир, а душа его погибнет. Это я уже цитирую, дальше уже Новый Завет. Получается, мы можем даже среди наших друзей, есть ребята, когда инвалидность, до которой достигают определенных высот. Это могут быть спортсмены, это могут быть даже бизнесмены, политики, это могут быть люди, чем-то одаренные, пишут стихи. Но все это пройдет как вот мне уже 55 лет. Я свои годов даже-то не могу вспомнить, куда они промчались. Uh -huh. Так быстро. А что дальше? В какой финишной черте подойдем мы? Но с Богом жизнь не заканчивается, она только продолжается. Так что продолжение следует. И совсем просто... иншую якости, и совсем а, все по-иншему. Да, не будет ни слез, ни боли, так? Ни, боли так, так, так. ни болезни, ни смерти, где уже будут обновленные тела и совсем другой порядок жизни. Дякую Дякуємо вам, Дякуємо вам, Вікторе, дякую за таке натхнення. Здається, що ну, ніби люди в вашому становищі мають бути песимістами, але ми бачимо, що на ваших устах посмішка. І ви і... надихаєте навіть здорових людей. Дійсно, дійсно. Хай Бог вас благословить, підтримає. Дякую вам за таку розмову і вам всього найкращого, дружині, Всі ваші вітання. Дякуємо до побачення. До